Ну, я хотела бы рассказать о важности приюта для животных, поскольку я очень довольна, как-то никогда не была котиком, но так случилось в жизни, что вот. Решила взять и посоветовали, подсказали, что вот есть такой приют, даже многие ну, о нем не знают, как бы вот хотелось бы сказать, что я взяла кошечку по очень довольна, очень она ласковая, встречает, провожает, то есть приятно, когда тебя кто-то вот ждет, именно вот такое ласковое, пушистая, и вот решила как бы взять еще одно очень хорошее, очень все милые, довольные, очень хорошие люди. Хотелось бы сказать, что работа очень такая благодарная, действительно сейчас много жестокости в жизни, несправедливости, люди по-разному обращаются, многие обижают животных как-то вот. Ну, очень хорошо, что есть такие люди, которые действительно работают в приюте, действительно вот это важно, очень в нашей сегодня с ней такой вот, скажем так тяжелой жизни судьбе хотя бы вот облегчить судьбу маленьким вот таким вот беззащитным пушистым комочком также и чтобы вот я как бы предлагаю советую чтобы люди вот все-таки обращались ну, в этот центр если вот они хотят приобрести взять кого-то друга вот такого вот или подружку возможно такого вот питомца, домашнего любимца, который потом просто ну, на правах становится членом семьи, полноценным и вот как-то уже не представляю жизни без вот такого отца. Что... Очень приятно, очень довольна и большое спасибо этим людям, которые действительно, вот как-то я уже даже к ним привыкла. Да, у меня специальность, но тем не менее, я как-то ну, хотелось бы сказать, чтобы люди обращались, все-таки брали животных, не боялись, что это вполне абсолютно нормально, то есть здесь и объяснят, и подскажут, и проконсультируют, как нужно, если какой-то вопрос, то есть, ну и хотелось бы, чтобы люди обращались, приезжали, звонили, и все-таки им тут подберут друга, и собачку, и кошечку. И спасибо огромное вот, людям, которые здесь работают, руководству.